врачу областной больницы Римме Иосифовне Бромберг. Я бы сразу все отказался от такого подарка. Это страшная, жестокая женщина. Значит, отдельное спасибо. Заперла меня на замок и подвергает ежедневным, невыносимым процедурам. Только такая старая дура, как я, может ждать от людей благодарности. Это ад, из которого я попытаюсь выбраться. Стоять. Опустите руки, молодой человек, если вам не трудно. Просто я хотел, Римма Иосифовна, продемонстрировать свою исключительную покорность. Вы знаете, молодой человек, я очень хорошо помню, хотя была еще совсем маленькая девочка, тот вечер в 1938 году, когда двое в серых шинелях позвонили к нам в дверь и сказали моему дедушке: руки вверх. С тех пор мне не нравится, когда люди поднимают руки вверх, даже если в шутку. Те двое тоже, возможно, шутили. Мой дедушка очень уважал людей в военной форме. Таким я его и запомнила. С поднятыми руками и удивленными глазами, не понимающим, как это он, ни слова не говоря по-английски, и не выезжая за пределы области, смог оказаться английским шпионом. В связи с чем ему предстоит жить без права переписки 10 лет, то есть не жить вообще. Когда я видела дедушку в последний раз. И что, молодой человек, вы хотите меня разжалобить? Короче, молодой человек, я дала слово Инге, что сохраню вас в целости и сохранности до ее приезда из Джамбула. Вот так. А мое слово не фунт изюма. Просекаете? Отпустить! Никогда. Слово Бромберг прочно. Если Бромберг сказала да, значит да. И точка. Бромберг крепче, чем скала. Бромберг из гранита. Если Бромберг слово дала, значит тема закрыта. Может быть, она горда, может быть, зануда, может Бромберг послать кое-куда, может бить посуду, может выбрать раскидон и начистить бороду. Но слово Бромберг как бетон. Тем-то на его твердо, тем-то на его твердо, тем-то на его твердо. Если Бромберг говорит